Нам необхідно вибрати комітет кредиторів по всім параметрам, по всім mm -hmm. ми ж говорили mm -hmm. інформацію mm -hmm. з приводу процесуальних каву і всього того, що тут виходить. Будучи це монтер, чи кабельщик, чи воздушник. Mm -hmm. Сьогодні, 12 мая 2017 року, про состоявся комітет загальної збору кредиторів. Падчерка Субболэнерго и должен был состояться комитет кредиторов Пачерка Соблэнерго. Инициатором созыва был арбитражный кирующий Литвин Валентин Васильевич. Все кредиторы, которые являются кредиторами Пачерка Особонарга, это То Вартек, инициирующий кредитор и то Транснова. И ДП Энергорынок, все явились, явка была полная, арбитражный керующий Литвин был тоже. Когда начали рассматриваться загальные сборы кредиторов, арбитражный керующий предоставил свой протокол, свое видение дальнейшего хода событий. Попытались кредиторы то в Артеке, то в Трансново, то в Транснова вымоги которые погашены, которые установлены тремя инстанциями судов. о том, что их вымоги погашены, они отсутствуют. Арбитражный керующий настаивал на том, чтобы включить комитет кредиторов и вызнать как кредиторов э то трансново. Э ДП «Энергорынок», э конечно, заперечен потом и сам Боржник э в моем лице, э представник Боржника, и представник э противников Боржника тоже э тоже э, протестовывали это и настаивали на том, чтобы э, Вумавито Транснова не включать и не признавать его как кредитора Чекасу Обала Арбитражный керующий позицию не поддержал, и в итоге после трехчасовых дебатов э, арбитражный керующий, который должен представлять интересы э, долж, э, должника, а не кредиторов, и поддерживать и предложил еще ввести одного кредитора для того, чтобы еще больше нарастить задолженность по Черкасу Энерго». Получив негативный ответ от основного кредитора ДП «Энергорынок» и не, не увидя нашу поддержку как должника и видя запоречения представника противников должника, они просто встали, Арбитражный керующий Литвин Валентин Васильевич, представитель Толтранснова и Товартак, они встали и ушли. Поэтому на сегодняшний день такая ситуация, которая сложилась по Черкасу Баланову.